данном видео мы представим вам 10 секретов, как избавиться от храпа, и разберем каждый из них подробно, чтобы помочь вам получить спокойный и здоровый сон. Данный материал информационный, всегда обращайтесь к врачу. Секрет номер 1. Правильное положение тела во сне. Первый шаг к устранению храпа – правильное положение тела во сне. Храп может усиливаться, если вы спите на спине. В этом случае рассмотрите возможность спать на боку. Это поможет предотвратить падение языка назад, что может препятствовать нормальному дыханию. Подушка должна быть удобной и поддерживать шею в правильном положении. Секрет номер 2. Избегайте употребления алкоголя и сильных снотворных. Алкоголь и сильные снотворные препараты могут расслабить мышцы горла и языка, что способствует возникновению храпа. Старайтесь избегать их употребления перед сном или минимизировать их количество. Секрет номер 3. Избавьтесь от избыточного веса. Избыточный вес может привести к увеличению объема тканей в области горла, что может быть одной из причин храпа. Разработайте план по снижению веса, который включает здоровое питание и регулярные физические упражнения. Секрет номер 4. Проведите осмотр у врача. Храп может быть вызван различными медицинскими проблемами, такими как аллергии, заболевания щитовидной железы или деформация носовой перегородки. Посетите врача для проведения осмотра и выявления возможных причин храпа. Секрет номер 5. Очистка носовых пазух. Застуженный нос и заложенность могут привести к усилению храпа. Регулярно чистите носовые пазухи, используя специальные средства для промывания носа. Секрет номер 6. Избегайте курения и пассивного курения. Курение вызывает раздражение дыхательных путей и может привести к образованию слизи, что может усилить храп. Избегайте курения и контакта с табачным дымом. Секрет номер 7. Применение специальных аппаратов и устройств. Существуют различные устройства, такие как специальные подушки, носовые расширители и аппараты для контроля дыхания, которые могут помочь устранить храп. Пообщайтесь с врачом о возможности их применения. Секрет номер 8. Регулярные упражнения для мышц горла и языка. Сильные мышцы горла и языка помогут уменьшить вероятность храпа. Выполняйте регулярные упражнения для этих мышц, например, повторяйте звуки А, О, И несколько раз в день. Секрет номер 9. Избегайте обильного ужина. Обильный ужин перед сном может спровоцировать храп. Постарайтесь ужинать за несколько часов до сна и избегайте тяжелой пищи. Секрет номер 10. Регулярный сон и режим. Соблюдение регулярного режима сна и получение достаточного количества сна также могут помочь устранить храп. Постарайтесь ложиться спать и просыпаться в одно и то же время каждый день. Следуя этим 10 секретам, вы сможете значительно снизить вероятность храпа и обеспечить себе спокойный и качественный сон. Если проблема храпа продолжается, не стесняйтесь обратиться к врачу для дополнительной консультации и диагностики. А какие способы борьбы с храпом знаете вы? Напишите в комментариях, нам всем будет очень интересно. Подпишитесь на наш канал, поставьте лайк и посмотрите эти видео.